Представители знака зодиака Рыбы. Рыбы и рыбки, мои дорогие, здравствуйте. Второй расклад. Зима 2024-2025 годов. Как изменится ваша реальность? Как изменится ваша жизнь? Давайте узнаем, какие события произойдут за этот зимний период, 3 месяца. Планетарно нам говорят, что в принципе будут перемены. Много транзитов таких, которые нас заставляют измениться самим. Может быть, это приходит у кого-то из вас через обстоятельства, или даже если вы сами ничего не хотите менять, это могут быть изменения в вашем социуме. На работе может что-то поменяться, или у ключевых ваших партнеров. И вторично все то, что меняется у кого-то, но связано с вашими контактами, вам придется с этим взаимодействовать. Поэтому перемены, мы и говорим, неизбежны. Поэтому будем реалистами. Но я надеюсь, что мы с вами проведем приятное время и какие-то подсказки вы получите. У нас сегодня две колоды. Таро ангелов, поддержки, патронажек ангелов и колода Ленорман. Давайте у карт Таро мы их разложим вначале и спросим, зададим такие вопросы. Первый вопрос будет называться «Что вас удивит, мои дорогие, в этот период?» Что вас удивит? Может быть, это какая-то тайна откроется. Или какая-то обстановка прояснится. Возможно, это и новость, информация, которую вы получите. Или это как внутренний инсайт, как эврика. Может быть, у кого-то и прозрение. Такое я тоже допускаю. Итак, будем смотреть. Что же вас удивит, мои дорогие рыбы-рыбки? Как изменится ваша жизнь и что заставит измениться вас? Как меняется ваша реальность? От чего вы откажетесь? И помесячно 3 карты. Декабрь 2024, январь 2025 и февраль 2025 года. Что же удивит? Но вот некоторые такое, как перезагрузка или анализ того, что вы хотели, планировали, но у вас не получилось. Это карта, когда мы признаем, что мы не в ту сторону шли. Или мы приняли желаемое за действительное. Это карта нового вдохновения. Тем не менее, нам показан мальчик, который, ну, так тянет за собой тяжелый меч. И на заднем плане этой карты изображен ангел. Высшие силы вас какой-то перезагрузки словно и вдохновляют, и благословляют одновременно. Но это мы учимся надеяться на самих себя, мои дорогие. Дайте я на колоде карт Ленорман посмотрю, что же это может быть. Конечно, у каждого в своей сфере жизни вот подобная перезагрузка может быть. Да, холодная карта. Но значит, вам нужно что-то обдумать очень рационально. Самое главное, себе не навредить. Здесь могут быть и новости. Карта всадника. Может быть, приезд какого-то человека к вам. Или внезапно вы решите куда-то отправиться. Может быть, обстоятельства дела того требуют или обстановка. По карте всадника это еще какие-то вести. И, скорее всего, нам придется с чем-то взаимодействовать. Мы это не можем отложить на потом. Несколько, знаете, как мы могли думать разное, а реальность нас приводит к тому, что вот есть сейчас, в данный момент, и нам нужно действовать именно сейчас. Заставляет реальность быть реалистами. Карта букет. Приятное общение. Может быть, вы в принципе будете фильтровать или где-то так внимательно отслеживать свой социум, кому я могу верить, а кому нет. С одной стороны, все прекрасно начинается, как и букет, но мы знаем, букет склонен увядать, поэтому вы придете к выводу, что некоторые отношения увяли, и мне не интересно. У кого-то это может быть через личную жизнь или ваше окружение, коллеги. Это то, что вот те люди, среди которых вы находитесь, вы можете в них разочароваться. Но есть и те, кто вас поддерживает, тем не менее. Но и разочароваться все же тоже. Карта коса, двоякое значение. С одной стороны, мы собираем урожай. Это карта итога. Но итог можно было бы изобразить разными способами, а у нас, однако, коса. И в этой колоде карт нам напоминают, помни, коса острая, и ты можешь пораниться. Что я имею в виду?
не обострять какой-то конфликт. И у вас туз мечей. Туз мечей нам также еще говорит выход из лабиринта, выход из какой-то путаницы, которая создалась прежде. И с одной стороны вот этот меч или коса помогает все расставить по своим местам. Но сделать это придется элегантно, не обострить с кем-то отношения. И с другой стороны, себя ни в коем случае не подвергнуть риску или не дать себя уговорить на что-то малозначимо второстепенное, мои дорогие. У меня, кстати, готов гороскоп на ноябрь. И ведь мы спрашиваем на зиму, правда? Зима – это уже декабрь. И, может быть, некоторые события ноября вас вынуждают сделать эту перезагрузку, как и признать какие-то ошибки. Может быть, вы в конкретном человеке где-то разочаруетесь, или какая-то была патовая ситуация, путаница. Вы здесь тоже можете что-то прояснить. Перейдите на мой сайт, прочитайте на ноябрь. В зависимости от, там планетарный гороскоп, вы можете прочувствовать вот именно как это в вашем случае проигрывается. Вот эти посылы, которые нам пытаются звезды передать. И поэтому есть то, что мы откажемся или не может быть продолжено. Потому что как ориентир один у нас меч. Это выбор правильного отчасти направления. Мы точно знаем, что мы будем продолжать. И все остальное, любой меч, он обоюдоострый. Словно справа и слева мы это все отметаем. Поэтому итог будет. Но такое не могу сказать, что простой. А тут и нельзя быть по-простому. Тут ни о каком доверии, в общем-то, речь не стоит. И это, что вас удивит, тот, кто вам пытался быть другом, окажется лисой. Вам захочется с этим человеком разобраться. А нам говорят нет. Ты усилишь свою позицию, если об эту косу не порежешься, или иными словами, не обостришь конфликт. Наоборот, наблюдай. Пусть человек думает так же, как и прежде думал. Если он думал, что ты словно в его лапах, пусть он так и продолжает быть в неведении. По сути дела, нам показана лиса, которая ничего в своих зубах не несет. Одно перышко. Выскользнула птичка. И нам говорят, вот, выскользни из чьих-то лап или буквально из чьих-то зубов. Может быть, я могу допустить, меня смотрят люди из разных стран. Как и банально в своем окружении, в социуме, среди коллег вы можете с такой лисой столкнуться. Но это еще и обстановка вокруг вас. Она тоже может где-то об этом говорить. Поэтому как-то красиво ретироваться, уйти. Признать, может быть, свою ошибку, не настаивать, молча. Мальчик наш уходит, и это есть уже какое-то начало. Будьте внимательны, мои дорогие. Как меняется ваша реальность. Побыть какое-то время одному. Вам будет совершенно необходима перезагрузка, прежде чем вы правильно сориентируетесь по обстановке и по каждому человеку в отдельности. Вам захочется где-то как и привести мысли в порядок. Может быть, какая-то информация к вам приходит, когда вы допускаете «нет». Я настроен или настроена вообще что-то кардинально изменить. Для кого-то из вас это может быть переезд куда-то очень далеко или открывшиеся возможности. Но в этой колоде карт аист один. Поэтому надейтесь где-то сами на себя. И вот этот период для вас очень будет важен. Это как будто начало. Вот правда какая откроется, мы спросили, да, или что вас удивит. Это могут быть действительно как прозрение, может быть и сожаление, и одновременно понимание, что что-то не будет продолжено. Потому что вы этого уже не хотите. Как изменится ваша жизнь, и вы начнете словно с чистого листа. По этой карте нулевой аркан, но в этой колоде называется «Мечтатель», мои дорогие. И это начало, это новые надежды. И по этой карте поддержка, защита. Не случайно ангелы нам в этой колоде изображены, и ангел охраняет маленькую девочку, чтобы она не оступилась. Ну, будем реалистами, охранять где-то нужно себя самих, но то, что новые начинания и перезагрузка, меняется ваша судьба, и это меняет вас. Вы можете изменить даже имидж, вы пересмотрите отношения, вы вообще все пересмотрите, мои дорогие рыбы и рыбки. У вас зимний период может быть каким-то ключевым и очень знаковым, потому что вы и направление даже по работе можете изменять, вы можете
надумать, учить что-то новое, чтобы в последующем осуществить какой-то план. И, может быть, прежние какие-то приоритеты, или вам казалось, что вам это интересно. Но за последние месяцы вы пришли к выводу, что нет, на этом поприще я не найду себя. Здесь поиск самого себя. Это совершенно уже другая как бы история с новыми возможностями, и поддержка высших сил вам обеспечена. Но и самим не плашать будет важно. Итак, как меняется ваша реальность? События, которые изменит вас. Ну, где-то там снова ребенок выпадает. Это новое начинание. Для кого-то из вас вопросы переезда, обустройства на новом месте или вопросы дома, вопросы жилища. Может быть, для кого-то из вас вопросы ваших детей. Но и для вас самих тоже все равно будет какой-то пункт, мои дорогие рыбы и рыбки, как с новым вдохновением, новым начинаниями или новым планом на осуществление ваших каких-то проектов. То есть есть тот пункт, то, что вы не захотите продолжать, повторяюсь в очередной раз. И от чего оттолкнуться, Лилия? Букет. Это карта, по сути, делового общения. Искреннего, такого хладнокровного больше, и то, что есть по факту. Может быть, вы будете искать таких союзников. Или теперь другой круг общения, в принципе, создавать. По этой карте есть возможность договориться, если вопросы касаются вашей работы. Тогда это как откровенный разговор даже с руководителем. Или когда... Пусть это касается нашей личной жизни. И есть какие-то вопросы, которые не просто про любовь будем говорить или о чувствах, а сопряжены с оформлением важных бумаг и документов. И здесь тоже можно что-то осуществить, потому что вы проясняете досконально, что же есть по факту. Не хочется рисковать. Запутаться вам точно не хочется. И это все ведет вот такой больший реализм. Притом при всем, что вроде бы новое начинание. Это как начать с чистого листа в каком-то в очень правильном направлении. И я должна сказать, за время пребывания последнего Плутона в Козероге, и окончательно это произойдет как выход, переход в Водолей 20 ноября, может быть такая своеобразная перезагрузка для знаков зодиака Земли и Воды. Это вам, как высшие силы, дают такую возможность с чем-то окончательно определиться. И только после того, как вы определились, устранена какая-то путаница. Ваши все действия, ваша активность, она начнется в более нужном, правильном направлении. И, как я говорю, с правильной ноги. Понимаете, вот неизбежно, как будто от чего-то вы откажетесь. Вот так. Но в целом карта клевер, это ведь благополучие. Очень добрая карта. Поэтому любые начинания окупятся сторицей. Как это событие изменит вас? Ну, развилка. Вы еще раз будете на выборе. Может быть, по части поездки, переезда, работы, у кого-то учебы. Может быть, это будет касаться и личной жизни. Все же у нас нулевой аркан. Вся жизнь как с чистого листа. От чего вы откажетесь, мои дорогие? От какой-то ностальгии. Может быть, и отношений, которые очень хотелось продолжать, но уже набили оскомину. Остались теплые воспоминания в каком-то контексте, но это всегда карта прошлого, прошлых отношений. Скорее всего, то, что, ну, какое-то время мы могли представлять, как было бы неплохо, или могли надеяться. Вы становитесь реалистами, и для вас совершенно необходимо быть таковыми, потому что какое-то есть одно направление. И это во главу угла можно поставить как судьбоносных перемен в вашей жизни. Декабрь, давайте посмотрим. Декабрь будет связан, опять же, если у нас был туз мечей вверху, и мы сказали выход из лабиринта, или когда мы признаем собственные ошибки, некоторая перезагрузка, сохранение собственных позиций. Я ее называю карта жадины. Может быть, некоторая экономия в финансах будет совершенно неизбежной, по крайней мере, не лишней. Но и с другой стороны, карта говорит о том, что вы будете настроены все контролировать. В зависимости от того, какие вы для себя поставите цели, вы будете действовать как искусством мелких шагов. И карты где-то так и рекомендуют.
Карта, вот, кстати, нам девушка сидит на сундуке, не рекомендует бездействовать вообще. Нет. Продолжать что-то нужно, но более осторожно. Бережливость не только в отношении, может быть, финансов, но бережливость еще и в отношении собственных планов, мои дорогие. Бережливость как ваши цели, намерения, осторожные действия. Неспешные, но тем не менее действия. Мудрости карта выпадает. С чем это может быть еще связано? Солнце. На кону ваше солнце. Какой-то ваш удивительный план должен быть обязательно воссоздан в реальной жизни. Но, видимо, вот эта перезагрузка неизбежна. Высшие силы вас ориентируются на то, чтобы вы поменяли методы, пересмотрели свое окружение. Вам это совершенно необходимо, чтобы продолжить путь к Солнцу. Поэтому будьте мудры. И есть молитва такая. Господи, дай мне силы с душевным спокойствием принять все то, что я не в силах изменить. Господи, дай мне мужество изменить все, что в моих силах. Господи, дай мне мудрости суметь отличить одно и от другого. Вот на этом я, пожалуй, и закончу. Об этом нам как раз и говорят карты. Я оставлю. Я не буду это убирать. Давайте посмотрим, что же у нас. Январь. Видимо, неизбежны, понимаете, отказы. Вот мы с вами уже не первый раз об этом говорим. И эта десятка воздуха, она нам говорит, что мы закрываем в прошлое дверь. Финал, по сути дела, так. Но это не просто финал. Это еще и свобода. Вот такая перезагрузка у вас, мои дорогие рыбы и рыбки, правда. Опять же, все как жизнь с чистого листа. Планы какие-то будете менять неизбежно. Как меняется ваша реальность. Может быть, в очередной раз станет вопрос переезда или поездки куда-то. Дом. Белая карта, она не говорит, у каждого будет свое что-то. Она не говорит о конкретной сфере жизни. И часто она выпадает именно потому, что может начаться или какая-то перемена, или изменение у кого-то в личной жизни, у кого-то это в учебе, у кого-то как последняя точка кипения будет на работе или в каком-то вопросе, может быть, отношения. И вам уже захочется наверняка что-то менять. Вам захочется собой не рисковать. Вот это, наверное, основная движущая сила. Не захочется... Может быть, тратить свои силы в удобство кому-то, быть удобными вам тоже не захочется. Ну, наверное, миллионы, тысячи каких-то посылов, когда мы делаем важные выводы. И вот в зависимости от этих выводов вы проходите словно точку невозврата. И вот эта белая карта, это тот белый чистый лист, с которого вам предстоит начать, мои дорогие. Но у каждого одна сфера жизни выйдет на первый план и будет подтягивать остальные сферы за собой. Начало с какого-то пункта может начаться как известие, информация, но это будет побудительным мотивом к тому, чтобы вы сделали важные выводы или приняли какое-то основополагающее решение. Может быть, где-то активизируется ваша мудрость, и вы выбираете себя и свое солнце. Февраль. Нечего добавить, правда, мои дорогие карты. Больше не достаю. Карты императрицы. Опять же, всеобъемлющий старший аркан. Это можно сказать, что это как вывод для этого ребенка. И кто-то будет помогать своим детям. Такое я могу допустить. Но и высшие силы, мои дорогие, на вашей стороне. Они вам помогают себя не задвинуть в угол, а именно и собой не рисковать. Может быть, отчасти по вине или по причине вашей наивности и доброты. А здесь вы понимаете, да, доколе так будет. Я какие-то, похоже, старые грабли снова нашел. Вот я так могу предположить. У кого-то это даже через отношения, но поверьте, если так складывается у вас по судьбе, что вы с кем-то расстаетесь, это значит, следующая встреча, она будет более взвешенно продуманная. Вы будете точно знать, насколько вы готовы продолжать.
или насколько вы готовы углубиться в этих отношениях, что для вас будет важно, какого партнера, человека вы хотите рядом с собой увидеть, а не просто встреча ради встречи. Вы более продуманными становитесь. У кого-то из вас, мои дорогие, может наоборот ведь измениться личная жизнь в сторону личного как раз счастья, когда отношения переходят на новый уровень. Карта императрицы – статусная карта, и у кого-то проиграется перемены в вашей жизни за счет того, что это вы либо оформляете отношения, у кого-то рождение ребенка, мои дорогие, буквально так, путь к солнцу, и это совершенно новая стезя, новая жизнь, новое качество жизни, и о качестве жизни, и символ нового я, это как раз и есть карта императрицы. Более того, это карта доброго человека, когда ваша жизнь более сбалансирована, понятно, в первую очередь для вас самих, когда более надежно какой-то финансовый вопрос решается. И поэтому у кого-то это может быть либо через работу, а у кого-то партнерские отношения. И так тоже. Настолько само по себе благополучие многократное. Об этом нам свидетельствует карта императрицы и каких-то важных людей. Может быть, для кого-то из вас, мои дорогие мужчины, это важная женщина в вашей жизни. Мои дорогие девочки, в первую очередь, это вы сами олицетворение. Или ваша мама. У мужчин также это может быть и мама. Может быть, кстати, и руководитель на работе. Тот человек, если вы действительно понимаете, что к вам относятся по-доброму, вас могут где-то поддерживать в вашем продвижении или какой-то ваш проект. Может быть, кто-то и диссертацию пишет, и тогда тот руководитель, которому вы захотите именно доверять, который вас будет вдохновлять, есть какая-то поддержка словом. И не просто высших сил, мои дорогие, а еще как проекция высших сил на наш земной мир. В нашем земном мире для вас есть человек, который вас любит и поддерживает. Перекладывайте на себя, мои дорогие рыбы и рыбки, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.